Это тот случай, когда клиенты сами решили отремонтировать стулья свои. Куча уголков, куча шурупов со всех сторон. Чтобы один стульчик разобрать, уходит уйма времени. Стулья после склейки подсохли, теперь прошпаклевываются те места, где были испорчены шурупами. Сейчас их надо прошпаклевать второй раз. После высыхания шпаклевки приступаем к вышкуриванию старого лака и покраски.
Теперь после шкурки покрывается морилкой. Морилка цветом дуб. После высыхания морилки покрываем лаком. Просто слишком большая для моих карандашей. Там нет уже точилки, все уже. Где точилка? Пусто. Да сломалась она. Да. Ну даже. Зато это Зарик хороший, смотри. Опа, 5. Теперь я. Опа, 1. Теперь я. 3. Теперь я. Опа, на. 2 половинки.